أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазрат Язид бин Сабит, да будет доволен им Аллах, был одним из тех, кто принимал участие в битве при Бадре. Он был из ансаров и был из рода Бану Малик бин Наджар из племени Хазрач. Его отца звали Сабит бин Захак, его мать звали Нава бин Малик. Хазрат Язид был старшим братом Хазрата Зайда бин Сабита. Хазрат Язид бин Сабит был женат на Дабийне бин Сабит. Повествуется, что он принимал участие в битве при Бадре и при Ухуде. Он обрел мученическую смерть в битве при Ямаме в период халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Согласно другой версии, он был ранен стрелой во время битвы при Ямаме и на обратном пути скончался. Хазрат Язид бин Сабит повествует: «Однажды я вместе с другими сподвижниками находились рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мимо нас несли тело мертвого человека. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся со своего места, и сподвижники тоже последовали его примеру. Все мы стояли, пока покойника не пронесли мимо». Это же событие в подробностях повествуется и в других преданиях. Хазрат Язид бин Сабит повествует: «Однажды я вместе с другими сподвижниками находились рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мимо нас проносили тело покойника. Увидев его, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень быстро встал со своего места, и сподвижники тоже последовали его примеру. Мы стояли до тех пор, пока его не пронесли. Клянусь Аллахом, я не считаю, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся со своего места по причине нехватки места или по какой-то другой причине. По-моему, это было тело мужчины или женщины из числа иудеев, и мы тоже не спрашивали его об этом». Это повествование взято из исторических источников. Следующее повествование взято из книги Сунан Насаи. Хазрат Язид бин Сабит повествует: «Однажды мы вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находились в пути, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел новую могилу. Он спросил, чья это могила? Ему сказали, что это могила некой рабыни из какого-то племени. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вспомнил ее. Сподвижники сказали, что она умерла в полдень, и что когда ее хоронили, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спал.
Сподвижники стали оправдываться тем, что не хотели беспокоить его, поскольку в это время он отдыхал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встал возле ее могилы, сподвижники выстроились за ним в ряд, и он совершил погребальную молитву. В молитве он 4 раза вслух произнес слова «Аллаху Акбар», «Аллах велик». После молитвы он сказал: «Пока я жив и нахожусь среди вас, всегда сообщайте мне о тех, кто умер, поскольку моя молитва станет для них милостью». Это событие повествуется в книгах Муслим, Сунан Абу Дауд и Ибн Маджа. В книге Ибн Маджа об этом событии повествуется подробно. Хазрат Язид бин Сабит, старший брат Хазрата Зайда, повествует: «Мы вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находились в пути, и когда мы дошли до кладбища Джанатуль-Баки, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел новую могилу. Ему сказали, что это могила некой женщины, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вспомнил ее. Обратившись к своим спутникам, он сказал: «Почему вы не сообщили мне об этом?» Они ответили: «В полдень вы отдыхали, кроме того, вы соблюдали пост, мы не хотели вас беспокоить». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не едите того, чего я не знаю, то есть того, о чем я не говорил. Пока я жив и пребываю среди вас, сообщайте мне о тех, кто умер, поскольку моя молитва станет для них милостью». После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встал рядом с могилой этой женщины, сподвижники выстроились за ним в ряд, и он совершил погребальную молитву, в течение которой 4 раза произнес слова «Аллаху Акбар», «Аллах велик». В книге Сахих Бухари со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, повествуется: одна чернокожая женщина всегда занималась уборкой в мечети пророка. В один из дней она скончалась, и спустя несколько дней после этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил о ней. Люди сказали ему, что она скончалась. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил их: «Почему вы сообщили мне об этом?» Затем он сказал: «Покажите мне ее могилу». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встал возле ее могилы и совершил погребальную молитву. Автор книги Анджазуль Хаджа, который является толкованием хадисов Сунан ибн Маджа, пишет: она была чернокожей женщиной. Имам Бейхаки передает ее имя как Уми Махджан. Ибн Мунда передает ее имя как Харка, считает ее сподвижницей посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вполне возможно, что ее звали Харка, а по куни ее звали Уми Махджан. Поэтому оба эти имени считаются правильными. Имя следующего сподвижника Хазрат Муавиз бин Амар бин Джамух, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров. Он происходил из рода Бану Джашим племени Хазрач. Его отца звали Амар Бямух, его мать звали Хинд бин Амар. Вместе с 2 своими братьями, Хазратом Муазом и Хазратом Халадом, он принимал участие в битве при Бадре. Кроме этого, он принимал участие в битве при Ухуде. Хазрат Амар бин Джамух, отец Хазрата Муаваза бин Амара, из-за боли в ноге хромал, и поэтому его сыновья не отпустили его участвовать в битве при Бадре. Об этом я уже рассказывал в одной из своих проповедей. Сейчас я коротко остановлюсь на этом. Во время битвы при Ухуде Хазрат Амар бин Джамух, обратившись к своим сыновьям, сказал: «Вы не пустили меня принять участие в битве при Бадре, теперь вы не можете удержать меня от участия в битве при Ухуде». Его сыновья говорили ему, что им нужно воевать по причине состояния его здоровья, но он не согласился с ними и пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Обратившись к нему, он сказал: «О посланник Аллаха, мои сыновья запрещают мне воевать из-за боли в моей ноге.
Тем не менее, я очень сильно желаю принять участие в джихаде вместе с вами. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: что касается вас, то Всевышний Аллах освобождает вас, и поэтому вам не обязательно принимать участие в джихаде. Однако, увидев его страстное желание принять участие в джихаде, он все-таки разрешил ему. Таким образом, Хазрат Амар бин Джамух взял свое оружие и отправился на войну. Он молился следующими словами: «О Аллах, даруй мне статус мученика и не возвращай меня с поражением к моей семье». Всевышний Аллах исполнил его желание, и он обрел мученическую смерть. После его смерти его супруга Хазрат Хинд верхом привезла его тело и тело своего брата Хазрата Абдуллы бин Амара. Они были похоронены в одной могиле. Позднее посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Клянусь той сущностью, в руках которой находится моя жизнь. Я видел Хазрата Джамуха, хромающим в раю». Имя следующего сподвижника Хазрат Бишр бин Бара бин Маарур, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Убайд бин Ади, которая являлась ветвью племени Хазрач. Согласно другим повествованиям, он был из племени Бану Сальма. Его отца звали Хазрат Бара бин Маарур, его мать звали Халя бин Кайс. Хазрат Бара бин Маарур был одним из 12 вождей. Его назначили главой племени Бану Сальма. Хазрат Бара умер в пути за месяц до переселения посланника Аллаха в Медину. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, он пришел к его могиле и совершил его погребальную молитву, в течение которой 4 раза произнес слова «Аллаху Акбар, Аллах велик». Хазрат Бишр вместе со своим отцом принял участие в церемонии баята, обета верности, под названием Аль-Акаба Ас-Сания. Хазрат Бишр бин Бара был одним из лучших лучников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После переселения в Медину посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал мухаджира Хазрата Вакида бин Абдуллу и Хазрата Бишра побратимами. Хазрат Бишр вместе с посланником Аллаха принял участие в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Рва, при Худайбии и при Хайбаре. Хазрат Абдурахман бин Абдулла повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к племени Бану Назла, согласно другой версии к племени Бану Сальма, сказал: «О люди, кто является вашим вождем?» Они ответили: «Нашим вождем является Джад бин Кайс». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Почему вы считаете его своим вождем?» Они сказали: «Он богаче нас, поэтому мы считаем его своим вождем. Но при этом он очень скуп, и это не нравится нам». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Какая болезнь может быть хуже скупости?» Они сказали: «О посланник Аллаха, тогда вы скажите, кто должен стать нашим вождем?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вашим вождем достоин стать Бишр бин Бара бин Маарур». Это тот сподвижник, о котором идет речь. В другом повествовании посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вашим вождем должен стать светлый молодой человек с вьющимися волосами по имени Бишр бин Бара бин Маарур». Хазрат Бишр был женат на Хазрат Кабиси бин Сайфи.
У них была дочь по имени Алия. Хазрат Кабиса принесла обет верности посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха, и стала мусульманкой. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует: иудеи молились за победу над племенем Аус и Хазрач еще до прихода посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, упоминая его имя. Они воевали между собой, и поскольку было предсказание о пришествии пророка, они молились во время войны, упоминая его имя. Однако, когда Всевышний Аллах ниспослал арабам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, иудеи не приняли его. Это является вечным обычаем отрицателей. Однажды Хазрат Муаз бин Джабль, Хазрат Бишр бин Бара, Хазрат Дауд бин Сальма, обращаясь к иудеям, сказали: «О иудеи, бойтесь Аллаха и примите ислам. Раньше вы молились о победе над нами, упоминая пророка с именем Мухаммад. Вы говорили, что когда прибудет пророк по имени Мухаммад, будет одержана победа над многобожниками». Хазрат Бишр сказал: «Мы были многобожниками, и вы говорили нам о признаках пришествия пророка. Вы говорили, что уже наступило время его пришествия. Теперь этот пророк явился, и почему теперь вы не верите ему?» Салам бин Машкам был иудеем, он был вождем племени Бану Назир и хранителем казны этого племени. Его жена Зайнаб бин Тахарис во время битвы при Хайбаре накормила посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отравленным мясом. Он, обратившись к Хазрату Бишру, сказал: «Этот пророк не принес нам того, о чем мы знали. Это не тот пророк, о котором мы говорили вам. Не исполнились все признаки его пришествия, поэтому мы не будем принимать его». В этой связи Всевышний Аллах ниспослал следующий аят. И это после того, как пришла к ним книга от Аллаха, подтверждающая истинность того, что было у них, в то время как раньше просили они помощи против тех, которые не уверовали. Но когда пришло к ним то, что узнали они отвергли его. Да пребудет проклятие Аллаха над неверующими. Хазрат Зубайр бин Аввам повествует: «Когда ситуация в битве при Ухуде изменилась, я находился рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В это время мы были не в себе, и нами одолел страх, и именно в этот момент нами овладела дремота. Среди нас не было никого, чей подбородок не коснулся бы его груди. Клянусь Аллахом, мне показалось, что во сне я услышал голос Моти бин Кашира. Он сказал: «Если бы принятие решения было в наших руках, то мы не были бы убиты, как сейчас».
Хазрат Моти бин Кашир был сподвижником из числа ансаров. Он принимал участие в принесении обета верности при Акабе и в битвах при Бадре и при Ухуде. Я запомнил слова, которые я слышал, и в это время Всевышний Аллах ниспослал аят. Потом Он ниспослал на вас после страдания для успокоения дремоту, которая охватила одних из вас, а другие, обеспокоенные душами своими, думали об Аллаха без права думы времен невежества. Говорили они: разве есть у нас что-либо из права принимать решение? Скажи: воистину, право принимать решения целиком принадлежит Аллаху. Хазрат Кааб бин Амар Ансари повествует: в день битвы при Ухуде был такой момент, когда 14 сподвижников из нас находились рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и всех нас охватила дремота с целью нашего успокоения. Во время битвы эта дремота одарила нас спокойствием, и каждый из нас храпел, как кузнечные меха. Некоторых сподвижников эта дремота охватила так глубоко, что я увидел, как из рук Хазрата Бишра бин Бара выпал меч, и он не почувствовал этого. И это несмотря на то, что многобожники двигались в нашу сторону. Возможно, ему показалось, что меч выпал из его рук, поскольку, хотя они и пребывали в состоянии дремоты, свои мечи в руках они держали крепко. Либо он дремал и тут же просыпался и поднимал голову. Здесь Всевышний Аллах использовал слово «наасун». Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, да будет с ним милость Всевышнего Аллаха, на одном из своих занятий по изучению Священного Корана очень подробно разъяснил это слово. Слово «дремота» имеет несколько значений. Одним из значений этого слова является то, что Всевышний Аллах после печали ниспослал дремоту, и это можно назвать сном. Или это значит, что Всевышний Аллах ниспослал на них дремоту, которая содержала в себе спокойствие. Либо Всевышний Аллах ниспослал на них такой покой, который был подобен сну. Все это входит в значение снов аманатан насун, дремота успокоения. Слово «дремота» означает временное погружение в сон, однако в этом аяте слово «дремота» не имеет этого значения. Напротив, это было состояние между сном и бодрствованием. Перед сном наступает такой момент, когда все нервы расслабляются, и если это состояние продолжается, то оно переходит в сон. Если человек будет ходить в таком состоянии, он не упадет, поскольку он просыпается от толчка и приходит в себя. Однако, если его охватит сон, то он уже не может властвовать над своими нервами и органами. Одним словом, вполне возможно, что Хазрат Бишр бин Бара погрузился в глубокий сон, в то время как это было состоянием покоя во время войны. В таком состоянии человек может упасть, и по этой причине, если мы считаем это предание правильным, то его руки расслабились, и меч выпал из них. Это только в том случае, если мы посчитаем это предание правдивым. Одним словом, это такое состояние, когда человек чувствует, что он склонится ко сну и просыпается от толчка. Всевышний Аллах в этом аяте изрек: «Мы одарили вас состоянием покоя, которое было подобно сну, однако ваш сон не был настолько глубоким,
чтобы вы потеряли власть над собой. Это дало вам спокойствие, но не сделало вас беззаботными. Хазрат Абу Талха, да будет доволен им Аллах, повествует, и этот хадис зафиксирован в книге Сахих Бухари. В день битвы при Ухуде, во время боевых действий, нас охватила дремота, и меч неоднократно был готов выпасть из рук. Однако я успевал схватить его. Это такая дремота, относительно которой я уже разъяснял. Этот хадис объясняет нам, что эта дремота не была похожей на сон, при котором вещи выпадают из рук и при котором человек падает при ходьбе. Это было таким состоянием покоя, при котором человек способен контролировать себя. То, что меч выпал из его рук и он успевал схватить его, означает, что это происходило не один раз, а было состоянием, которое продолжалось некоторое время. В книге Тирмизи под названием «Абвавуль Тафсир» передаются слова Хазрата Абу Талхи. «Я видел, как в день битвы при Ухуде каждый человек, находясь в состоянии дремоты, опускал голову на свой щит. Это произошло по той причине, что они долго не спали и были сильно уставшими, и в таком состоянии Всевышний Аллах не спаслал им покой. Это состояние охватило не только тех, кто устал, оно охватило всех маджахидов. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, говорил, что с небес на маджахидов, которые сражались с врагами вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снизошло такое состояние спокойствия, которое охватило их всех. В этот момент все они нуждались в этом покое, чтобы успокоить свои нервы, поскольку во время битвы у них не было времени для сна. Такое состояние охватывает человека при сильном утомлении. Одним словом, все они одновременно пребывали в состоянии дремоты, хотя существовала большая опасность со стороны врагов. Такое состояние не является случайностью, это является чудом Бога. Именно в это трудное время Всевышний Аллах одарил их состоянием покоя. Хазрат Бишр в день битвы при Хайбаре вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, съел отравленное мясо козы, которое в качестве дара принесла одна женщина-иудейка. Когда Хазрат Бишр проглотил кусок мяса, цвет его лица изменился и стал подобен черной ткани талсан, и после этого он страдал в течение года. Он заболел до такой степени, что не мог самостоятельно повернуться с одного бока на другой. В таком состоянии он и скончался. Есть также повествование, в котором говорится, что этот яд был настолько смертельным, что он сразу же умер. После его смерти его мать пребывала в очень печальном состоянии. Она пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: «О посланник Аллаха, смерть Бишра погубила род Бану Сальма. Могут ли мертвые узнавать друг друга? Можно ли передать приветствие миром Бишру?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О мать Бишра, клянусь Аллахом, в руках которого находится моя жизнь, да, можно. Обитатели рая узнают друг друга, подобно птицам, которые узнают друг друга, сидя на деревьях». Это значит, что мертвые узнают друг друга по смерти, и поэтому она может передать ему свое приветствие. Повествуется, что когда кто-то из рода Бану Сальма умирал, мать Бишра подходила к нему и приветствовала его, и затем она просила его передать приветствие Бишру. Ее слова о том, что смерть Бишра погубит род Бану Сальма, означали, что для них это было большой печалью. Это был способ выражения своей печали арабами, и после того, как посланник Аллаха, ему и благословение Аллаха, разрешил ей передать приветствие, она подходила к каждому умирающему человеку и просила передать приветствие своему сыну Бишру в раю.
Повествуется, что сестра Хазрата Бишра пришла навестить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда он находился в болезни при смерти. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к ней, сказал: «В битве при Хайбаре я вместе с твоим братом попробовал кусок отравленного мяса, и по этой причине я чувствую, что оно разрывает мою аорту». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, напоминая об этом событии, писал: одна еврейская женщина пыталась отравить пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Она спросила его сподвижников, какую часть мясной туши больше всего любит есть пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Ей сказали, что он предпочитает баранью или козью лопатку. Женщина зарезала козу и приготовила на горячих камнях котлеты. Затем она добавила к ним смертельного яда, особенно к кускам лопатки, надеясь, что пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, предпочтет именно эти куски. Совершив с верующими вечернюю молитву, пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, направлялся к своей палатке. Он увидел женщину, ожидающую его у палатки, и спросил: «Могу ли я чем-нибудь помочь тебе, женщина?» «Да, Абу Касим, ты можешь принять мой подарок». Пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, попросил своего сподвижника принять то, что принесла эта женщина. Когда пророк сел ужинать, перед ним поставили и жареное мясо, подарок этой женщины. Пророк взял маленький кусочек, сподвижник Башир ибн Аль-Бара ибн Аль-Маарур тоже взял маленький кусочек. В исторических книгах его имя упоминается как Бишр бин Бара или как Башир бин Бара. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал его имя как Башир бин Бара. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, продолжает: другие присутствующие на ужине сподвижники тоже протянули руки, чтобы взять мясо, но пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, остановил их и сказал: «Моя рука сообщила мне, что это мясо отравлено». Это не значит, что он получил откровение. Напротив, это было метафорическое выражение у арабов. Это значит, что он попробовал это мясо и понял, что оно отравлено. Это и означает то, что сообщила ему его рука. Он взял кусок мяса и понял, что оно отравлено. Это подобно упоминанию в Священном Коране о событии, связанном с пророком Моисеем, мир ему. Там было сказано, что стена была готова упасть. Это означает, что появились признаки для ее обрушения. Здесь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже использовал метафору. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: после этих слов Бишр сказал, что он имеет такое же мнение. Он хотел выбросить это мясо, но побоялся, что это может обеспокоить пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. «Видя, как ты взял кусочек, — сказал он, — я тоже взял, но вскоре пожелал, чтобы ты совсем не касался этого мяса». Вскоре после этого Бишр заболел и, по некоторым сообщениям, вскоре умер. Согласно другим повествованиям, он умер после продолжительной болезни. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, бросил этот кусок мяса собаке, и она умерла. Затем пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, послал за женщиной и спросил ее, она ли отравила мясо. Женщина спросила, как смог он узнать об этом. Пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, держа кусок мяса в руке, сказал: «Моя рука сказала мне об этом». И женщина созналась в содеянном. «Что заставило тебя сделать это?» — спросил пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним.
Мой народ воевал с тобой, и родственники мои были убиты в бою. Я решила отравить тебя, полагая, что если ты самозванец, ты умрешь, а мы будем спасены. Но если же ты пророк, Бог спасет тебя». Услышав это объяснение, пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил эту женщину, хотя она и заслуживала смертной казни. Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всегда готов был простить и наказывал только тогда, когда наказание было необходимо, когда он опасался, что виновный будет продолжать идти по прямому пути. Этот вопрос был поднят в книгах по истории и жизнеописанию послания Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Некоторые авторы книг принимают такие повествования с той целью, чтобы придать посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, статус мученика. Это такие повествования, в которых упоминается о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер в результате последствий действия этого яда. Однако это неправильно. Наши исследователи в этой связи прислали мне статью, и я хочу представить ее вашему вниманию. Об этом можно сказать достоверно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не умирал от яда. И это подтверждается из книг по истории, жизнеописаний и хадисов. Тот, кто говорит, что он умер от яда, либо не знаком со всеми повествованиями, либо ошибается. Да будет ясно, что события, произошедшие в Хайбаре, относятся к концу 6-го или к началу 7-го года по хиджре. После этого посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прожил еще 4 года. Он жил активной жизнью и даже воевал так же, как и раньше. Его богослужение и вся жизнь не менялись даже в мелочах. Через 4 года после этого события у него случился жар и появились головные боли. Ни один разумный человек не может сказать, что яд оказал свое действие спустя 4 года. В книге Бухари и в других книгах есть один хадис, перевод которого был неправильно понят, и по этой причине они сделали вывод, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, умер в результате действия этого яда. Передаются слов Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перед смертью сказал Хазрат Айше следующее: «Я всегда испытывал боль из-за той пищи, которую я попробовал в Хайбаре. И сейчас я чувствую, что этот яд разрывает мою аорту». Это и есть тот хадис, из-за которого толкователи и знатоки хадисов делают вывод, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер в результате действия этого яда. Толкуя этот хадис таким образом, они считают его мучеником. Однако этот хадис не поддерживает их толкование. В этом хадисе посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выразил свою боль. Каждый знает, что боль, болезнь или ранение в некоторых случаях могут причинять человеку страдания. Но если мы глубоко изучим повествование о событии, произошедшем в Хайбаре, нам станет ясно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, только положил кусок мяса в рот, но не проглотил его. Если мы посчитаем, что он проглотил этот кусок, то его дальнейшая жизнь подтверждает, что он не умер из-за этого. Если бы этот яд оказался в кишечнике или желудке, то, естественно, он испытывал бы боль при принятии пищи. В хадисе подробно говорится о том, что после того, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал, что мясо отравлено, он запретил сподвижникам употреблять его. Затем он позвал к себе эту женщину и спросил ее, отравила ли она это мясо. Она ответила «да». Она сказала:
Я сделала это по той причине, что если ты пророк Бога, то ты спасешься, а если нет, то мы избавим тебя. Иудеи даже утверждали о том, что он обрел спасение от этого. Эта женщина сказала: «Ты все-таки обрел спасение от этого страшного яда». Даже существует повествование о том, что эта женщина приняла ислам. Как бы то ни было, иудеи сами признались в том, что он не пострадал от яда, и назвали это чудом. Поэтому будет неправильным говорить о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер от яда. Иншаллах, остальные повествования я продолжу позже. А сейчас я расскажу о двух покойных, и после 5 молитвы я совершу по ним молитву джаназа в отсутствии тел покойных. Первая молитва джаназа будет совершена по покойному Насиру Ахмаду Сахибу, сыну Али Мухаммад Сахиба из города Раджинпур. Он умер 21 ноября 2019 года в возрасте 63 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Ахмадият пришел в их семью посредством их прадеда Мухаммад-Дина. Он был из селения Мельсия, округа Фирузпур-Таксиль-Ра. Он вместе со своим братом Иляхи Бахш Сахибом в 1907 году посредством письма принес обет верности Хазрату обетованного Мессии, мир ему. В 1908 году на Джальсе Саляна, ежегодном съезде в Кадьяне, он принял обет верности на руке Хазрата первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Покойный удостоился возможности служить общине в должности заместителя амира округа Раджинпур. Он был заместителем главы Маджлис Ансаруллах. Он также занимал должность президента местной общины. Он регулярно совершал 5-кратную молитву. Все его братья жили вместе в одном большом доме. Он всегда призывал своих братьев и племянников к совершению совместной молитвы. Он будил всех на молитву фаджр. Он сам регулярно читал священный Куран и призывал к этому других. И увещевал тех, кто проявлял лень в этом. Он читал книги Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и призывал к этому других. Он регулярно слушал и смотрел пятничные проповеди халифа времени по МТА. Он всегда спрашивал других, слушали ли они пятничную проповедь халифа времени. Несмотря на противостояние, он не упускал возможности проповедовать. Если его домочадцы призывали его быть осторожным, он говорил: «С каким лицом я предстану перед Богом, если не смогу распространить Его послание?» Он был муссией. Он оставил супругу, дочь и 3 сыновей. Один из его сыновей, Халид Ахмад Сахиб, служит общине в качестве миссионера в Мали, Западная Африка. Он не смог принять участие в похоронах своего отца. Пусть Всевышний Аллах простит его и возвысит его степени в раю. Пусть будет так, чтобы его потомки продолжили его добродетели. Вторая молитва будет совершена по покойному Атауль Карим Мубашир Сахибу, сыну Мия Аладдета Сахиба. Он был из селения Кирту, округа Шейхупура. В настоящее время он проживал в Канаде. Он умер 13 ноября 2019 года в возрасте 75 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. В их семью Ахмадият шел посредством его отца Мия Аладдета Сахиба. Он принес обет верности на руке Хазрата обетованного реформатора в 1934 году. После принятия Ахмадията всю оставшуюся жизнь он провел как вакф зиндаги, всегда проповедовал.
Посредством него многие семьи приняли Ахмадият. Он служил общине в духе посвященного. Покойный переехал в Канаду в 2007 году. До этого он служил общине в своем селении и в Лахоре, Пакистан. В Канаде он получил возможность служить общине в качестве секретаря отдела публикаций. Из-за болезни легких он постоянно дышал кислородом, и пока здоровье позволяло ему, он приезжал на молитву на своей инвалидной коляске. Он мужественно переносил свою болезнь и никогда не жаловался. Он имел искреннюю связь с институтом халифата и системой общины, был предан им и любил их. Он был разумным, чистосердечным и хорошим советчиком. Каждый член его семьи говорил о том, что между ними была крепкая связь. Он был искренним, преданным и полезным каждому человеку. Он был дружен со всеми и относился ко всем с любовью. Покойный был сей. Он оставил супругу, 2 дочери и 2 сына. Один из его сыновей, Атуль Манан Тахир Сахиб, служит миссионером. В настоящее время он в качестве заместителя служит в Садр Анджуман Ахмадия. Один из его внуков, Джазип Ахмадсип, учится в Джами Ахмадия, Ахмадийском университете в Канаде. Покойный был старшим братом поэта общины Абдуль Карима Кудси Сахиба. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю. И будет так, чтобы его потомки продолжили совершать его добродетели. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر